Ганебна практика українських страхових компаній: затягувати виплату, сподіваючись, що потерпілий, змириться і з думкою, що виплати не буде. 95, там п'ять чуть дні пройшло. Я дзвонив. Мені опять те ж саме. говорять, ви в статусі на виплату. Ожидайте, ви е, от от у нас тут міняється все. Як змусити страхову платити вчасно? Дивіться далі. Та 11 одинадцятого. Октября 2015 года когда я двигался из Дачи в сторону Киева от Украинки 11 километров на трассе, ну, как бы я двигался по трассе и человек второй выезжал, не удостоверившись в безопасности маневра. После этого я уже имел дело непосредственно со страховой компанией виновника. Сказали ожидайте вот, решения суда. Сейчас, ну, вот после того, как вы принесете все документы, будет суд с виновником. И вот после решения суда мы вам сообщим и Будете в курсе Я дождался, все, мне сказали Ожидайте теперь 90 дней И как бы зачастую На последний день Это все mm -hmm. происходит, выплаты и как бы, Ну вот вам горячий номер Звоните, если что Ну прошло даже я решил поинтересоваться там буквально через 85 дней, что там, в каком статусе мое дело. Мне сразу же ответили, ожидайте, вот вы находитесь, вот уже все проверено, вы в статусе на выплату. 95, больше чуть дней прошло, я звонил, мне опять то же самое говорят, вы в статусе на выплату, ожидайте. Вот, вот у нас тут меняется все. Страхові компанії свідомо нехтують термінами виплати, сподіваючись на необізнаність громадян щодо відстоювання своїх прав. Ще буквально было, и после этого мне очень Я узнав від свого страхового агента, що є вот така організація, як омбудсмен. Набрав номер. Мені представився вежливо чоловік, спросив, що у вас всю ну, ситуацію. Я йому как можно раз объяснил, он сказал, чтобы я предоставил все документы, те, которые нужны для оформления заявления в э, Нацком услуг и в Моторотранспортное бюро. Пришел ответ от Моторотранспортного бюро, что ваше дело вот рассмотрено. Ожидайте, мы отправили заявку компании, чтобы ну, они объяснили причину и И еще